Жил на свете пьяница никчемный, вор и лодырь с наглыми глазами. Мать его и днем, и ночью темной за него молилась со слезами. Обижал ее сынок частенько, но она на Бога уповала. Пропивал последнюю копейку. Мать же все сносила и прощала. Но однажды кончилось терпение, и она заплакала тоскуя. Все напрасно, нет ему спасения. За него молиться не могу я. И забывший сном тяжелым видит. Сатана на троне восседает. Он кричит, беснуется в обиде. Демонов сердито вопрошает. Для чего скитается по свету алкоголик, хулиган и вор? Почему кривую душу эту вы не принесли мне до сих пор? Уж давно готовы, отвечают, муки ада этому злодею. Но молитва матери спасает, силы тьмы бессильны перед нею. Вдруг влетает мелкий бес поспешно. Наконец-то выиграна битва, собирайтесь за душою грешной. Смолкла материнская молитва. Стая бесов с хохотом умчалась. Мать, проснувшись, на колени пала. Господи, прости мне эту слабость. И с тех пор молитва не смолкает. Аминь. Да будет и у нас так.